Как же задолбала эта школа, снова из постельки мне вставать. Я проспал бы весь учебный годик, но мама меня будет ругать. Быстро в школу! Мам, еще 5 минут, да еще полежу. Здесь в кровати так тепло, а дома Антарктида. Да еще полежу, сладких снов посмотрю. Я понимаю все, сынок, но кто будет учиться?